Якого я запросила спеціально, як спеціального гостя? Підходь, будь ласка, і ми щасливі тим, що саме такі спеціалісти, фахові, люди, які мають унікальні методики, які відновлюють людей, які роблять роботу, ну напевно, це треба дійсно бути Господом Богом. Посвяченим, да, щоб знати ці знання. Ну, Юр, ну, Не кожному дано. Да, і е, будь ласка, вийди також, е, тому що ви ти працюєш в Україні, тобто, в смалі в Києві, да, більш такі, більш ну, частіше ти тут буваєш. А Юра він їздить Європою, їздить в Росію. І я щаслива, що зараз Юра є в Києві, ми його запросили до нас. Залишаю вас двох е, наодинці. Розкажіть, будь ласка, про вашу методику. каким чином вы бачите сотрудничество с РСАГом в вашей практике, если можно? Добрый день. Если можно, я буду российской, чтобы всем было понятно, так что извините. Меня зовут Юрий Титов, и на сегодня я являюсь ведущим специалистом в Украине по восстановлению положения первого шейного позвонка. Мой коллега Сергей Анатольевич Руденко, это вице-президент федерации в и боксинга Украины, он работает в Киеве. Я в Харькове, ну, в общем, по всей Украине. Это тоже специалист высокой квалификации, сразу же рекомендую, но она себе расскажет. Я мастер спорта Советского Союза по греко-римской борьбе и за время своей профессиональной деятельности как бы имел очень множество травм. И плечи вылетали, и шеи, и втыкался, и это самое. И после завершения спорта как бы начал искать способы своего исцеления. И в зал ходил тренажерный, парился, и баньки, ну время помогает, а потом опять начинается я услышал информацию об Атланте. Поехал в Европу, только там делали тогда это, и сам на себе проверил эту процедуру. Мне очень понравилось. Я захотел в Украину завести эту процедуру. Очень тяжело было договориться, но все-таки я это сделал. Вот. И после Атланта я себя почувствовал ну, новый человек. Мне сейчас 60 лет, я прыгаю за дня сальто, восстановил подвижность и активность. Потому что опорно-двигательная система, геометрия, симметрия тела, она лечится только правильными физическими упражнениями. И для этого есть методика швейцарская, разработанная Клаудия Шуберли, по восстановлению положения. Это аппаратная методика, механическое воздействие на мышцы, ничего не ломаем, ничего крутим. В течение небольшого длительного времени этот позвонок становится на свое место салазки и освобождает циркуляцию крови, улучшает и снимает такие головные боли, медиазависимость, панические атаки. Идет, если криво шея, выравнивается шея. Там, в течение какого-то времени выравнивается сколиоз. выравнивается таз. Опора становится ровная, подвижная, активная. То есть, если опора неправильная, все упражнения мы делаем неправильно. Если опора правильно идет, геометрия, симметрия, и все ровненько мы начинаем себя чувствовать, как то Анатольевич, ровно, красиво. Нет, представьтесь, Тоже <laughs> хочу похвастаться. Девять лет назад Юра приезжал до нас и говорит, что у меня есть такая процедура, которая делает чудо, особенно для единоборств, для всех видов спорта. И рассказал мне про дитячок. И он мне півроку в Балтову, потому что она немножечко такая, такая знаете, чувствительная, особенно для мужчин. І для жінок не так. Але коли її зробив, я тільки ще спілкувався і розказував. У мене була можливість посидіти, потрібно було посидіти на стулі 8 годин. Я 8,5 з половиною годин посидів, бо зараз довгий час, так? я не разу не вперся нічого. Чого? Коли Юрій мені відкоректував це Атлант і Аксіс, мене тут по-другому. Крім, крім всього, крім своєї осанки. У мене дуже, я став гарно спати, я гарно став бачити. У мене зовсім друга відчуваю другі вкусові якості. У мене друге життя, я сплю гарно. Я з 78-го року на ринзі, Я дуже багато. Ну, бокс це не шахмати. В ньому думати треба. Прийшло щось робити. Було запане було дуже поганенько спалось. Дуже уставав. Дуже уставав. Но в свои 59 60-й год, вот сейчас, в 7 60 лет, я грушу этим. Я делаю не так, как Юрий Титов, сальто і вылажу без рук на канаты. Ну, это видела вся Украина, что он делает на танцах и что не делает в спортзале. Это однозначно. Это люди знают все его по всему світу. Я этим горжусь, что я это сделал. Я делаю сейчас это деткам маленьким, делаю это взрослым людям. Мы с Юрой выезжаем на все підрозділи военные, бо воно дуже очень помогает. Дуже. Контузии, панические атаки, да. И а для, особенно для людей, которые имеют свои специфики в спорте, ну, ударные формы в облище. Это очень сильно. Я все вычу, и мое оточення, все это знает я хочу сказать, я люблю все самим, люблю, ну, это, это. я это вижу на своих э, друзьях, кто это сэ, сэ, желает и сэ, кто на себе пробует, это классно. И я вам скажу, ребят, любить себя, любить себе любить природу. Потому, э, без природы вы не будете, вас не будут любить все, свят, однозначно. Вот. Я говорю, знаете, любить себя и будут любить тебя люди будут бачить, и до тебя идти. Вы, вы используете не только физически, но и такие вот. Вещи. А можно пару вопросов? Да. да. А скажите, пожалуйста, вы работаете с детьми. А какие у вас уже есть напротивания, такие, чтобы для досвиду можно было и людям сказать? Что а я вам скажу так, у нас есть сайт Атласпрофкома, uh -huh. на сайте мы работаем с детками ДЦП, это Центр реабилитации Крок за Кроком в Киеве. Мы выезжаем, там собирают детей, мы делаем. Очень сильные результаты, 5-10 лет, если они проходят реабилитацию, ну так, заметные изменения, после атланта, у них теперь ручки снимаются с пластика. Дети, которые по 70 лет не разговаривают, появляется связная речь. Вы можете познакомиться с родителями этих детей, взять отзывы, все это написано. Поэтому, как мы не стесняемся, детки аутисты. В общем, ну, тяжелые сколиозы, все это уходит, все это ну, есть. Есть видеозаписи, которые подтверждают. А с какого минимального можно... Я рубил в Киеве, в Одессе, деткам э, недельный Месяц возраст. и 26 недель. Неделя. И, ну, ее ну, неделю. Да? Неделя, да. Родители отказались от ребенка, хотели оставить в больнице. Ну, непонятно, как-то там вытянули вот все. Мы ну, сделали. Он стал кушать, питаться и нормально сейчас себя чувствует вообще. Так что с недельного возраста. вы знаете делают после трех дней родов, смотрят оплаты, здесь изменения, чуть подправили, и ребенок то есть в Израиле эта практика настолько прямо в половом да. новому контролируется? Да, да, а да, что да, что да, что да Вот в России вызывают там специалистов, да, допустим, по новому. 90% людей не знают, что у них смещен атлант. А от этого панические атаки, головные боли, перекосы, все. Но, Но я так причина... Я сегодня, что если человек вот так может сделать на 90 градусов, да. 80, те, кто смотрит сейчас видео, вот себе продиагностируйте, да? да? Насколько ваша голова может зайти? Видите, они тоже уже от вас взорвались. Это мысли, мысли держишь, да. Делаешь, да. и поворот нормальный. А так? Да, да. А, да. Вот да. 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 Насколько? Ну, ты мне волосы Должен, но, да. Да. На, на другом позвонке mm -hmm. голова поваляется. Ага. Вот. Так что такая диагностика. Да, диагностика, того... если голова, ухо поваляется, значит уже нарушение смещения, идет переход. А Расскажите два слова про ДЦП. ДЦП, родовая травма, родовспомогание у нас неправильно понимают. Когда ребенка достают, что он сюда выходит как бы влевую сторону, и когда тянут, еще немножко докручивают, смещают, вытягивают, и в течение двух дней связки формируются. и ребенок лежит не видно. А когда он поднимается там через полгодика, а лаваш не хочет ровно оставить, а тула еще по нему подставится. Нарушается ну, вот эти все нарушения. Неправильно связки растут, мышцы несимметричны. То есть кому ставили криво шея, у них 100% нарушения. 100%. 100%. Это с детства. К школе они уже сколиоз обозначают. Ну понятно, если он неправильно с детства уже ходит. Сколиоз, тифоз, все это. Если ребенка вытягивает очень даже Кесали во на сюда, вот так вот у тебя. получаются вот такие. Вот казахи роды понимают, а я говорю говорят да, вот такие. Да, холка, надосные мысли, вот, вот такие роды. Родоспомогание очень важно имеет. Ну связочки маленькие, тоненькие, что там ну, чуть дернули, смыкнули уже пошло на лёш. Из за границы очень много приезжают, юрочки да, да, да. Курочки, да к нам приезжают со всех стран. Но самое интересное совет для родителей, особенно папы. ставьте деток то зеркало и смотрите на лопаточки, на позвоночничек, это очень сильно. Лордозы два, кифоз, сколиоз, вы все увидите, но это с детства. Как за зубами смотрим, тоже подъязычная кость, сглаза яблок, оно очень сильно влияет. Юрочка, вы да, мы работаем с ортодонтом и есть вот смотришь у человека прикус неправильно, да, чуть держит? Да. меньше, больше, все уже идет подъязычная кость связана с ортодоном, все. Здесь перекос, здесь передавило. Здесь блуждающий нерв, который отвечает за работу сердца, выработка желудочного сока, желчная, поджелудочная, сонная артерия. Здесь загиб артерии спины. Если она пережата на 40%, процентов, ну, уже как бы совсем плохо. На 35 суицидники жить не хотят, да. она работает с такими 30, головные боли, депрессии. Диагноз по голове, насколько кровь зашла и вышла. И если ее не хватает, значит нарушается компьютер, центральная система. И идет сбой. Для толстых людей с лишним весом, у которых лишний вес, это однозначно меридиан поджелудочный. Расщепление жиров, белковых гливодов дал женщина. И сюда же свинцеподия и, да. да. и Как Почему мы очень признательны, что в 60-х уже делать чудеса. Это благодаря Юрию и однозначно еще благодаря нашему да, да, да. Да. Да, да. Тоже, мы кстати, работаем со всеми президентами федерации мы работаем с боксами мы а у вас вот есть спортсмены какие на противовесе да, там результаты у нас делали перед первым поясом он прилетал с Америки в этот самый в Харьков. Дирюгин 10 чемпионат мира переделал. Они такие струны я там так считаю, Очень тяжело было делать. Но мы их сделали, у них появился двухтовный шпаг. Победа, победа, над Россией, да. Была. Никогда Даже никто не, не выиграл. Чемпионат. Чемпионат, да. а, чемпионат, мира выиграл. Ну, Благодаря мы Дирюгину и тренировкам. И ухаживание а за детками. Да. Да. да, это, Делали. Да. Нас очень много. Спортсмены вообще у нас. Ну а тепер розкажіть нам, ми з вами домовилися, що ви для спільноти РСАХ будете робити всім бажаючим, хто до вас постукає. Зробіть мені атлам, якісь знижки, якісь... розкажи, що ми ти робимо... можеш для ірсагівців зробити? Дуже велику знижку. Докажем за что в Европе может В Европе 700 и 800 долларов стоить. В Австралии вообще 2000 долларов, скажем так. Вот в Украине у нас самая дешевая правка это 300 долларов. Но для реставрации мы делаем ну, 100 долларов. То mm -hmm. есть 4000 гривен мы делаем снижку 300 процентов, скажем так. Это доступно, пожалуйста, мы принимаем в офисе mm -hmm. по звонку, по телефону мы выезжаем, приезжаем и желающие mm -hmm. провести эту процедуру. Вот сегодня мы сделали некоторых людей, хотите услышать отзывы, скажут об этом. Да, дорогие, можем вас попросить, кто не <laughs> все вечера, да, мы не <позр toys> А еще а, такие вопросы. У нас анонсована была Галя Титова на нашем заходе. Да, Ее да. сегодня из-за некоторых причин нет. Ты в паре с ней работаешь? Да, что Галя, вы не делать, она делает? Она сейчас на повышении курса. У нее сейчас э, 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 сегментарный массаж, эра. Как это называется там эта сама, она а улучшает свою квалификацию. Вот у нее еще занятия идут, но она работает после Атланта. Я рекомендую курс массажа пройти, это ресциральная хиропрактика, в Киеве, есть специалист. Андрей Петрович, выбрать в нашем офисе, да. Вот обязательно запустить желтый здесь наладить работу кишечника, который неправильно стоял, восстановить mm -hmm. кишки как бы на место. Вот работа с лицом. Галина Титова работает с лицом, а то отечность, носогубки, все это она как бы восстанавливает, улучшает циркуляцию здесь, ну, все эти угу. шейные отделы. Угу. Очень хорошие специалисты, и ну, после коррекции атланта, ну, это уже технические. Да. Лица... Да. Да. И после атланта подойдет. это очень легко поддается, потому что до атланта, ну, все работы, они временная помощь. <свят> Массаж, ну, на неделю помогло, а две потом опять, опять перекос, опять все. После атланта лучше, лучше, лучше. І я хочу доповнити, коли ми з Галією готували наш сьогоднішній захід, ми з нею говорили про те, що було б добре, якби Юра після того, як зробить Атлант. Галя свої напрацювання з тригерними цими точками, коли вже шийний цей перший позвонок Атлант стає в своє місце. Він за собою починає підтягувати всі м'язи подалі. подалі. От у нас є, наприклад, Віталіку тиждень назад зробили також цю практику. Віталій, і ти сюди швиденько розкажи два слова. І от у нього було відчуття в тазі. Розкажи, будь ласка, що було? После да того, как я дай проснулся дай, <с после этой процедуры, пришел сюда, была ясность зрения, как увеличилась, какая резкость появилась. А через пару дней у меня вот как начало боли в талу, и так понимаешь, он там начало все становиться все на место. Начинает равняться, мой бедро да, понимать, да, колено, да, да, да. большой тар, палец на ноге, опора меняется, опорно двигательная mm -hmm. система. Ну это время, там за сутки, двое, но проходит. Ну такое впечатление, ну, сам по себе выровнялся и как-то Я, как э, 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 ну, э, э, диетолог-нутрициолог, я разумею так. Що наша голова, вона має вестибулярний апарат. Саме за рахунок положення вух, ми орієнтуємося на горизонтальній поверхні планеті на нашій. Відповідно, коли у нас неправильно стоїть Атлант, тримає череп, а всі, кого ми сьогодні знімали на відео, дійсно мали вуха на різній висоті. Відповідно, вони, голова стоїть рівно, і тіло для того, щоб витримувати цей баланс, воно повинно підлаштовуватися. Ось, і з за цього так, і є оці скеліози. То що голова вона думає, що вона стоїть рівно, а насправді вона не рівно, так? І, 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 і Тіло виходить отак, от, от, і звідси, звідси ДЦП оці ефекти. Да, да, да. А коли вони ставлять на місце голову, сам цей атлант. Тоді вона починає вона, да, починає вирівнювати весь цей муску, мускуліслонг спина, я пам'ятаю з першого курсу Латинію, да? найширше це м'яс спини. І, і цей м'яс спини він за собою підтягує тазобедрені м'яса. Чи якось не так? так. Правильно. А, да. Фух, слава богу. Не зря училась стики руки. Добрый. Ну, я хочу сказать, если у кого-то есть проблемы такие, головные боли, мигрени, медиазависимость, сколиоз, кифоз, очень сильно помогает при инсульте. Обязательно нужно эту процедуру проходить, чтобы не было повторных вещей, так как сосуды зажаты, их нужно рожать Пишите, звоните, обращайтесь. У нас мы есть в соцсетях, на сайте есть. Компанії Компані РСАК, тобто це наші Обращаю партнері, ми дуже раді, що ви з нами, і дякуємо вам дуже за, вашу, за ваш досвід і за те, що ви робите для нас. Будьте всі здорові!